1. Присутствие и уверенность. Присутствие – это нечто большее, чем просто физическое нахождение в каком-то месте. Это состояние ума, которое проявляется в том, как человек движется, говорит и взаимодействует с окружающими. Уверенность привлекает внимание и вызывает уважение. Люди, которые уверены в себе, как правило, имеют более позитивное восприятие со стороны других. Они могут быть более убедительными и влиятельными, даже если не говорят много. 2. Самоконтроль. Самоконтроль – это способность управлять своими эмоциями и реакциями. Люди, которые умеют контролировать свои чувства, могут лучше справляться со стрессом и конфликтами. Они не позволяют другим манипулировать собой и не реагируют на провокации. Это умение требует практики и самосознания, но оно критически важно для поддержания уважения и авторитета. 3. Действие vs. слова. Слова могут быть пустыми, если за ними не стоят реальные действия. Настоящие достижения говорят о человеке больше, чем любые обещания. Когда человек работает над собой и достигает результатов, это создает репутацию и доверие. Важно не только говорить о своих целях, но и активно двигаться к их достижению, сохраняя фокус на действиях, а не на словах. 4. Создание собственного стандарта. Лидеры, которые действительно влияют на мир, не следуют за толпой, а создают свои собственные пути. Они не боятся выделяться и быть отличными от других. Это требует смелости и уверенности в себе. Когда человек формирует свою идентичность и придерживается ее, окружающие начинают это уважать и принимать. 5. Тишина и работа в тени. Работа в тени подразумевает, что человек может достигать своих целей, не привлекая к себе лишнего внимания. Это позволяет избежать ненужного давления и ожиданий. Тишина, в которой человек работает над собой, создает пространство для саморазвития и самосовершенствования. Результаты таких усилий могут быть более впечатляющими, когда они проявляются неожиданно для окружающих. Заключение. Эти принципы помогают формировать личность, которая вызывает уважение и влияние на других. Важно понимать, что уважение строится не на внешних атрибутах, таких как статус или громкие слова, а на внутренней силе, уверенности и способности действовать. Каждый может развивать эти качества, работая над собой и стремясь к самосовершенствованию.